Вот второй день. Мы сегодня прибыли сделать тут мелкие работы. Вот у нас уже комната готова к временному чаепитию. Полы помыли. Шифонер этот раскидали, убрали. Здесь сделали уголок уже для вещей. Содрали штукатурку с обогревателя. Здесь его потом под разбор. Нелегко было, но мы справились. Такая комнатка. Уже здесь мы решили обосноваться. Пока-пока. По потолку сниму положение. Проводка, конечно, кирдык. Ну, ничего, терпимо. Вот, сейчас будем кушать. Попьем чайку и поедем домой.